Приветствую подписчиков. Вот чудо-девайс подготовил для продажи. Отвезу завтра на доставку. Подготовил упаковку к нему. Термал 6. Пока его не забрали, значит, расскажу, что тут пришлось немножко доделать на нем. Как говорится, уже лошадка испытана, проверена и настроена. Осталось только запустить и греться. Значит, пока крышку не закрыл, не упаковал, ну, рассказать, что почем здесь. Значит, у нас пеллетный камин состоит. Значит, это у нас бункер 12 килограмм. Это редуктор. Где-то он получается, если не ошибаюсь, 6 оборотов в минуту максимально. Значит, я переделал, что я поставил вместо втулок пластовых там или какого-то материала другого, который рассыпается, я поставил закрытые подшипники. Здесь снизу и вверху то же самое, шнеки. Потом здесь поставил на ход немножко сетки, чтобы вакуум создавал, потому что на больших оборотах дымососа очень много тепла выплевывается. Для того, чтобы была экономия, получилось, что нужно было прикрывать, понизить обороты, чтобы меньше выдувал тепла. И за счет этого добился его стабильной работы. И когда даже пеллетин мало насыпается, то он успевает разжигаться и дальше гореть. Значит, вентилятор сзади, вот сейчас он крутится, работает, нагрелся камин. Это просто выдувает вперед по двойной стенке. Вот этот сам вакуумник, это предохранитель. Это сами мозги этого котла. Это дымоход. Смотрите, вот он дымоход, сейчас крутит, дым фигачит. Вот это вот датчик, который необходимо иногда чистить, для того, чтобы он не урал. Его вытаскиваешь, он легко вытаскивается, и можно его почистить все с нержавеечки, высокотемпература. Вот двигатель там стоит. Все контакты, видите, открыты, не закрыты. Здесь я уже на изоленту сам посадил. Вот, все это вот это вот защита стоит. Там стоит такой вакуумный цилиндрик под шнеком. Вот видно, когда сыпется, вот она трубка. Руки не станут туда засовывать. И в эту трубку вставляется, если загорается шнек, то он просто-напросто выключается. Перестает тянуть, пеллеты начинают без кислорода, они просто тухнут и все. То есть вот это вся защита. Защита, значит, этот вакуумник, защита вот этот, как на холодильнике штучка, тоже защищает. И редуктор здесь с расщепленным якорем находится. То есть у него, чтобы он не перегревался, специальный редуктор. Сейчас я покажу. Да, она не видно будет. То есть вот эта железочка, она проставлена резинкой в одном месте, чтобы не было замкнутого магнитного потока. То есть он при большом магнитном потоке просто срывается. И получается, защищает и редуктор, и двигатель от перегрева. Надежно работает. Вот он вращается, вентилятор этот я убрал. Застались немножко заусенцы, пальчик зацепил. И вот он фигачит. Сейчас на самом максимуме, если не ошибаюсь, пока разогревается. Ну, дыма практически нету, пеллеты горят. Сейчас покажу. Сам бункер, вот он шнек, который я сверху тоже пришлось замазать его, чтобы туда не засыпался его подшипник. Вот пеллет я мало насыпал для теста просто. Вот 12 килограмм сюда влазит. Значит, здесь я для чего я эту штуку сделал. Вот он. Ну, плохо видно, конечно, в телефон, но на стекло настраивается поток. Значит, спереди здесь решетка стоит вообще, но я делал здесь водичку грел, можно делать теплые полы, то есть туда или нержавейку, или еще что-то, водичку подогревать там для ГВС, или просто бак какой-то накопительный греть, циркуляцию включаешь, и в принципе получается, что ты и водичку можешь греть, и воздушным способом. Но сейчас вот он дует очень горячий уже воздух. Теплообменник чистится, вот эту дверцу открываешь, и теплообменником там вот так щеточкой подчищаешь. Вот сейчас у него должна сработать защита, он перестал подавать пеллет. Вот сейчас закрою, все заново пойдет. Раздует пеллетину и пошел. Вот он пошел, дым с него. Немножко
на камере не видно. Вот его маркировка вся. Так, этот камин пилетный работает только на этой пилете, ни на какой другой. Вот она, шестерочка. Она должна очень легко ломаться. Она легко ломается. То есть он вообще усилия не придаешь. Он тогда мягенько работает, классно, все подает. Проверил. На восьмерке он очень плохо работает. Даже на подшипниках. А на втулках я даже не представляю, как он вообще работает. Вот это личная недоработка завода. И еще как советую, в прошлом видео у меня было. Вот здесь где дверца, тоже засиликонил щель, чтобы не засасывало воздух. Чтобы вакуумник не выключался. Это косяк. И еще там есть внизу такая штучка, тоже герметично. На силикончик посаживаешь и все. Здесь вот эта полка вытаскивается, это зольный ящик. Вот таким образом. И закрывается ручкой. Эмблема термал. Так, можно сказать, обзорчик. Давно не снимал. Вот его пульт. Здесь показывается режим, какой включен, 5-й, самый максимальный. 10 градусов на улице. Вот он шпарит. Вот это у нас выставляет температуру. То есть вот я нажимаю и могу посмотреть. Подождите, это не выставляет температуру на данный момент. Это у нас показывает, сколько у нас на выходе. 202 градуса по максималке. Так, а вот это у нас можно убрать режим. То есть настраиваем 4-й. Вот такой режим. Вот он тише работает даже. Вот. А вот температура у нас. Вот мы можем выставить температуру, если не ошибаюсь, до 41 градуса можно помещение нагреть. О. Давайте стандартное поставим. Так, в режим программирования надо включать этот режим D недели. Так, вот он. Вот его вниз вот тут нажимаешь, и он, получается, как бы включается. И потом с сетом выходишь на режим 4. И здесь А9 набираешь, и там будет программирование. Давайте пройдем всю операцию. То есть ее можно удержать, чтобы знать, как настраивать его. Вот, давайте А9. Заходим в режим. Ну, пошли программы. Есть список программ. Вот это все настройки. Программа 5, 6, 7. Здесь вот температура максимальная, уходящая, вентилятор обдув. Все по порядочку идут. И вот мы вышли. Теперь, чтобы этот режим выключить, мы обратно заходим в эту штучку, ставим OFF и выходим. Вот сейчас на улице 11 градусов, у нас 205. Ну, температуру вот так вот вы поняли, да? Вышел. Так, на выходе можно посмотреть. Так, выключим, сейчас выйдем отсюда. Вот он режим наш. 206 градусов, 205. Ну, потихонечку сейчас опустится. Сейчас пилетина догорит на эко-режиме. Ну, там можно настроить подачу. Все, вот он шпарит. Все отлично работает. Там она уже пилеты у нас подходит. Так что, если купите эту штуку, будете вот так вот с ней муздыкаться. Если плохую пилетину купите, надо будет хорошую пилету покупать. Тогда будет все шикарно. Всего доброго, до связи.